1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Привет, ребята! Посмотрите, какие у нас красивые леденцы на палочке. Этот леденец черного цвета. Он сделан из пластилина. Давайте что-нибудь из него слепим. Для начала возьмем скалочку и раскатаем. Возьмем вот такую формочку. Нажмем. И у нас получится вот такая чашечка. Сердечко. Узор в виде сердечка. С чашечки можно пить. Вот так. А следующий леденец у нас зеленый. Снимаем его с палочки и разминаем. Берем нашу скалочку и раскатываем. Формочку берем и нажимаем. Убираем лишний пластилин. Так, и достаем из формочки. Ух ты, какие красивые часы у нас получились. Тик-так, тик-так. На часах 5. А этот леденец розовый. Вот так его можно размять и раскатать скалочкой. И что же у нас получится? Что мы будем лепить на этот раз? К чаю нужно что-то вкусное. А вы что обычно пьете с чаем? Давайте посмотрим, что у нас получилось. Это же печенье. Вкусное можно вот так отломать. И этот у нас леденец голубой. Вот так разминаем. Вот так берем скалочку, раскатываем. Что же нам не хватает к нашему чаепитию? Нам, наверное, не хватает чайника. Давайте посмотрим, что у нас получится. Достаем пластилин из формочки. И у нас получился вот такой вот чайник голубого цвета. Из чайника мы будем наливать в чашечку наш чай. Здорово! А этот пластилин желтый. Разминаем. Раскатываем. Какая формочка интересная. Посмотрим, что у нас получилось. Это же клубника.
А это оранжевый. Оранжевого цвета. Разминаем, раскатываем. Берем формочку. Здорово у нас получается. Убираем лишний пластилин. Нажимаем. И получаем такие красивые вишенки оранжевые. А это фиолетовый цвет. Вот так он у нас разминается. Мы еще и скалочку добавим. Вот такой у нас овощ получится. Это же морковка. А это пластилин синего цвета. Здорово. Раскатываем. Берем формочку. Хорошенько прижимаем. И получился виноградик. Здорово и очень-очень вкусно. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш канал. До новых встреч. Пока-пока.